Гожими, зеленими терасами. От яру на всі боки розбіглися, неначе гілки дерева, глибокі рукави, і поховались десь далеко у густих лісах. На дні довгого яру блищать рядками ставочки в очеретах. В осоці зеленіють левати, а греблі обсаджуються. Поцілована земля. Богом поцілована земля. Богом поцілована земля. Богом поцілована земля. Богом поцілована земля! Богом поцілована земля. Та куди ти їх? Тобі що мовала? Куди снібетися? Правіше бери! Дорога споряд до села проходить через горпак, що нависає на... А там його рота. Там, де дорога спускалася з крутого шпиля не нема в спеціалі давала кліт. Часто перекидалися води, набиті да гори стопами. Господи! Кодиська не щастя закінчить. Та скільки можна! Господи, допоможи! хлопці. робота не можна. А я сказала, це не таке важце. Вило, бо я теж А я сказала, не дам. Добу нема чого. За то, то, Чи ти може хоч, щоб мати так не за була, та я була. Байду! Репляти мату! Дипиться, Мотрі! Яке ви маєте право бити мою жінку? А то мене не слухайте матері, та звонить муцю мої хати! Бо не Мотря винна, а мати! Мати з важку роботу скинула на Мотрю, а сама тільки походенькій, посиденьки справляє! раскопал я тебе и горы. Не раскопал. А что это? Чума Херсонский с вами. Заходь, чумач. Заходь. Что ты сломал воду на лет, Георгий? Это окраса нашего театра. Оркестр Жидов. веселка разноцветная добра и здоровья вы знаете сегодня именинники наш прекрасный спектакль еще у нас есть именинник, которые бы мы хотели чтобы мы все поздравили и вы и мы вот знаете он как боец невидимого фронта дима выйдите пожалуйста куда пошел сегодня. Мы хотели, чтобы прервать спектакль. Спасибо большое. Я хочу, чтобы к нашим пожеланиям присоединилась и Наталья Николаевна. Спасибо вам огромное за ваши аплодисменты. Димочка, мы поздравляем тебя от всего творческого коллектива и от всех зрителей. Эти аплодисменты. И, наверное, этот спектакль посвящается тебе. Спасибо. Он у нас еще и молодой папа. Представьте себе, во время спектакля его жена рожала, а он отсутствовал на работе совсем недавно. Ребеночек совсем маленький. И у нас сегодня родился ребенок. Это наш спектакль. Надеюсь, что у него будет долгая и счастливая жизнь. Я желаю всем актерам получать удовольствие от спектакля, а зрителям удовольствие от нашей игры. Житомирский театр! Спасибо! Дорогие житомиряне! Я искренне рад, что судьба подарила мне такую возможность приехать в город своего детства и сделать здесь спектакль на этой сцене. Я очень хотел бы поприветствовать все службы этого замечательного театра. Давайте пригласим сейчас реквизиторный цех сюда, сценический, сценическую службу сцены. Осветители, пожалуйста, все, кто меня слышит, я прошу выйти на эту сцену. Костюмерный цех. Где вы? Работают, трудятся. Я искренне благодарю этот театр, я искренне благодарю этот город. Сегодня на спектакле днем была моя мама. Ей 90 лет. Она еще живет в этом городе. Дай Бог жизни этому театру. Долгой, счастливой и творческой. Спасибо вам большое. Ну что ж и мы, и мы так уж душу, вам. Дорогие друзья, видна эта область, кавказ, черноморский, академичный, музычно-драматический театр, и мне Ивана Кочер.